Ваши суставы трутся, хрустят, скрипят, они пекут, они выкручиваются постоянно. Мне это знакомо самому, и каждый, кто имеет такие проблемы, прекрасно понимает, о чем я. Я про ваши суставы, которые измучены нехваткой гиалуроновой кислоты и хондроитин-сульфат. Именно отсюда идут все проблемы с суставами. Ведь именно из гиалуроновой кислоты состоит наша межсуставная жидкость, которая называется синовиальной. И только благодаря гиалуроновой кислоте можно восстановить уровень этой межсуставной жидкости, которая не дает прикасаться к суставам. И именно с помощью гиалуроновой кислоты можно уйти от таких болезней, как артриты, артрозы, остеохондрозы первой, второй и даже третьей степени. Если вам интересно, как восстановить суставы комфортно и без операций, переходите в мой телеграм-канал, ссылка в шапке профиля.